Ты живешь в ожидании, что будет больно, но ты не знаешь, когда. И оно безостановочно. Все, что угодно могло вызвать вот этот прострел. Ну, то есть я банально в пример привожу. Я лежал на кровати, просто чихнул, и меня прострелило. То есть вот такое у меня было. Ортопедический матрас, кровать. Я лежу, утром проснулся, довольный, помню, счастливый был, и просто чихнул. И меня простреливает на, там, условно, 2 недели.